наполнены фазами и стадиями. Every phase prepares you for the next phase. Каждая стадия готовит к тебе к следующей. What you accomplished or didn't accomplish in the previous phase will determine the length, breadth, and depth of your accomplishment in the next То, phase. что ты совершил или не совершил в определенной стадии, определит высоту, глубину и ширину твоего совершения в следующем стадии, в твоих достижениях. In the next phase. В следующем. So whatever you didn't finish yesterday will fish you out today. То, что ты не совершил вчера, может тебя найти сегодня. And what you don't finish today will fish you out tomorrow. И то, что ты не совершишь сегодня, может тебе найти завтра. Whatever you don't finish today И то, что ты не совершишь сегодня, will fish you out tomorrow. может тебя еще завтра найти. I remember those days when we were studying in school. Я помню те дни, когда мы учились в институте. We had a very special course, a special subject. У нас был такой предмет очень интересный. They called it French language. Это называется французский язык. Amen. Аминь. Oh, we never took that course serious. Мы никогда не относились серьезно к этому предмету. In fact, we didn't even count it as. We always wondered, what do I need this language? А вообще мы всегда думали, зачем мне этот предмет? Amen. Аминь. But many years later, Но несколько лет спустя, I found myself in Russia. я нашел себя в России. I happened to get married to a French lady. И я женился на француженку. Merci, Lord. Amen. Аминь. I didn't take it serious then. Я не относился серьезно к этому тогда. Now, by the grace of God, I'm blessed with 3 kids. Но, слава Богу, я благословен 3 детьми. They run about and they're blowing the language. И они все бегают и по-французски говорят. And I'm now trying to read 1 or 2 things. И я уже тут пытаюсь кое-какие вещи прочитать и понять для себя. Lest they sell me, you know, so I must understand what is. Чтобы они меня не продали каким-то образом когда-то. Whatever you didn't finish yesterday, То, с чем тебе не удалось разобраться вчера, will fish you out today. может тебя найти сегодня. And what you don't finish today, И то, с чем ты не разбираешься сегодня, will fish you out tomorrow. может тебя завтра найти. That's why when Paul begins to say in this passage that we read, И вот почему, когда Павел начал говорить в том I местописании, am которое now мы читали, ready to be offered, он сказал, ибо я уже становлюсь жертвой, and the time of my departure is at hand. и время моего отшествия настало. You get the impression that for some reason Paul knew that his time to go had come. И создается такое впечатление, что Павел знал, что время уйти уже приходит. It's very important to know when your time is up in a given situation. Очень важно знать, когда твое время уже подходит к It's концу very important to определенной know ситуации. when your time is up in that relationship. Это очень важно знать, когда время настало к концу в определенном отношении. Paul knew that his time was close. Павел знал, что время уже закончилось. Many a times we remain in a place for so long and trying to continue living through the same cycle when actually the time had gone, the time was over. Очень часто мы находимся в определенных ситуациях, и мы стараемся выйти из разных рамках, и стараемся и боремся, у нас не получается, потому что мы не замечаем, что нам пора уже уйти There оттуда. are people God will bring into your life for a season. Есть люди, которые Бог приводит к нашей жизни для They are определенного just сезона. there for a season. Они там ради определенного сезона. God taught me that lesson when I was
Now you must understand that at this time God had not even spoken. Надо понять, что в это время Бог еще даже не проговаривал. God has not said anything. Пока Бог молчал, ничего не сказал. This is me trying to, play with God. Это я тут уже пытаюсь умом с Богом как бы играть. And by the time God will speak, И когда Бог уже проговорит, He said the person is not on that list. он говорит, твой человек даже, твоего человека нету в этом списке даже. And He made me understand. И он дал мне понять. He said every lady, sister that comes to your life Он говорит, каждая сестра, которая приходит в твою жизнь, is not your future partner это не обязательно твое or your будущее. potential future partner. Это даже не потенциальный спутник But жизни I для bring тебя. them for a season, Но я их вложил в твою жизнь для определенного сезона, for a purpose. ради определенного So предназначения. don't look at every lady that gets close to you as a future partner. Так что не надо смотреть на каждую девушку, которая приблизится к тебе как будущий спутник жизни. Amen. Аминь. And since then I understood А с этого времени я понял, that it reduced the pressure of my neck. это снизило давление на моих шеях. Amen. Аминь. So I understood that every lady that comes around or that I'm close to or that we're in ministry together, it's not a future partner. И сразу я понял, что не каждая девушка, которая близко ко мне, там мы вместе в служении, становится автоматически моей будущий спутник жизни. She's there for a season. Она там ради There's определенного something the сезона. Lord wants to do in her life, Есть что-то, которое Бог хочет делать в нашей or жизни, maybe also in my life. и в ее жизни, или может быть в моей жизни. So there are people God brings into your life for a season. Поэтому есть люди, которых Бог приводит в When твою жизнь their для сезона. time has come for them to go, И когда время пришло, чтобы им уйти, let them go. дай им идти. Tell somebody, let Скажи своему соседу, дай им идти. let them go. Дай им идти. Because there is a time and season Потому что есть время и сезон for everyone. для каждого. So Paul, for some reason, understood that it was time for him to go. И Павел по каким-то образом понял, что ему пора идти. He understood that. И он понял это. And he began to say, Он начал говорить: I have fought a good fight. подвигом добрым я подвязался. Finished my cause. Течение совершил. Quantifying is understanding that it was time for him to go. Утверждая или подтверждая понимание того, что ему время уже пришло идти. I have finished Я my cause. совершил течение. What does it mean to finish? Что значит совершать? To finish means to bring something to an end. Совершать значит подвести какое-либо дело к концу. It means to bring something to a completion. Это значит дойти до конца в чем-либо. It also means to come to the end of a race or a period of time. И это тоже означает дойти до конца какого-то бега или определенного времени. It also means to use up completely. И это тоже означает полностью использовать до конца. For example, when you finish the pot of soup, Например, когда гастроля супа закончилась, that means you've used up every possible meat and chicken and anything in that spot. то есть ты разобрался с курицами и мясом и со всеми, которые у тебя есть в этом. You've transported them from the pot into your belly. И они уже совершили свое путешествие с гастроля в твоем желудке. Amen. Аминь. So you have finished that То race есть ты закончил этот бег as far as that soup is concerned. во всем, что относится к этой еде. What does it mean to finish? Что значит совершить? It means to overcome completely. Это значит преодолевать полностью. I mean, from where we come from, when even here we see cockroaches around, you finish them with this raid and all this special spray. Откуда мы приехали, и даже здесь мы видим таракани, иногда мы берем какие-то химические средства, да, и мы их убиваем. We finish them up. Мы To overcome every cockroach in your life. Для того, чтобы преодолеть любой таракан в твоей жизни. What does it mean to finish? Что значит закончить? To polish, to put perfection on something. Это чтобы довести к чему что-либо до совершенства. I mean, when you're drawing, we put finishing touches on the drawing. Когда мы, допустим, рисуем в красках, мы добавим, и мы чтобы оно смогли, светло было. Это окончательные доборы. Amen. Аминь. Like you polish
wood, when you put finishing touches on the wood. Или, допустим, если у нас какой-то мы стол делали, не стол, мы последние действия What does it совершаем. mean to finish? Что значит совершить? Means to perfect, Это значит совершить. to educate, Это значит образовать. to accomplish. Это значит, что достигать. Amen. Аминь. Finishing the task in our generation. Завершение задачи нашего поколения. The next question that comes to mind is, what task am I supposed to finish? И теперь следующий вопрос, который проходит. Какова эта задача, которую я должен совершить? That I'm supposed to finish. Что за задачу, которую я должен совершить? Why am I here? Почему я здесь? It's a question of the assignment of your existence. И это вопрос, который относится к предназначению твоего существования. The assignment for your existence. Предназначение для твоего Or существования. the purpose for your existence. Или цель или предназначение твоего It is существования. the task of the kingdom of God. И это задача Царства Божьего. It is the reason why you and I are still here on earth. И это та причина, почему мы с тобой еще остались на этой земле. 1 Peter chapter 2 verse 9. 1 Петра, 2 глава, 9 стих. 1 Peter chapter 2 verse 9. 1 Петра, 2 глава, 9 стих. It says, but ye are a chosen generation. Он говорит, вы избранные поколение, род избранный, A royal priesthood, царственное священство, a holy nation, святой народ, a peculiar people. особенный народ. Now watch this. Теперь смотрите. It says that ye should do what? Show forth the praise of him who had called you out of darkness into his marvelous light. Дабы возвещать славу того, кто предназначил или взял вас из царства тьмы в царство света. So what is the task? Какова задача? It's to show forth the praise Это возвещать Божью of him who has called you from darkness into light. возвещать славы того, кто нас взял с царства тьмы Now, в свет. you must understand this is the basis for whatever you and I have been called to do here on earth. Понимаете, это основание для чего-либо, к чему If you have вы been призваны. called to the world of business, Если вы призваны, допустим, к миру бизнеса, your task in that world твоя задача в этой области is to show forth the praise of him who has called you out of darkness into light. это возвещать славой того, кто вас взял с царства тьмы в царство света. If you have been called into the world of medicine, Если вы призваны в области медицины, your task in that world твоя задача в этой is to области show forth the praises of him that has called you out of darkness into light. это возвещать славой того, кто вас призвал из тьмы в свет. Maybe the world of commerce, economics, Может быть, в мире экономики, maybe trade, может быть, труд, maybe government, administration. может быть, политика, Wherever you администрация. find yourself on earth, the task is that you are to show forth his praise. В какой бы области вы себя не нашли в жизни, самая главная задача остается тем, чтобы возвещать славу того, кто нас призвал из тьмы в свет. As a husband, Как муж, I'm supposed to show forth his praise. я должен возвещать Божью славу. As a wife, Как жена, I'm supposed to show forth his praise. я должен это тоже делать. One that has brought me from darkness into light. Бог, который меня взял из тьмы в свет. As a mother, Как мать, as a father, как отец, whatever position I find myself, в какой бы позиции я ни находился. the task, Задача, the ultimate task, самая главная задача, is to show forth his praise. это возвещать Его славу. To show forth his praise. Возвещать Его славу. It says, I have chosen you. Он сказал, избрал вас. God chose us, Бог нас избрал, anointed us, помазал нас, appointed us поставил нас, to be in the kingdom быть в Его царстве for such a time as this. для определенного сезона, как такого. In the daily devotional for today, В нашей ежедневнике, о котором я говорил, no, not this one, the one for the winter camp. Для нашего лагеря, It talked about the fact that ye have not chosen me, там говорится о том, что вы меня не избрали, but I have chosen you. но я вас избрал And what ordained you и
поставил вас. God chose you and ordained you. Бог взял нас и поставил нас. God chose you and ordained you to be a medical student. Бог избрал тебя и поставил тебя, чтобы стать студентом в medicine. медицинском институте. Не каждый человек может изучать Not медицину. everybody can study physics, maths. Не каждый человек может изучать физику и математику. Amen. Аминь. How many of you will praise the Lord for that? Кто будет славить? You are not studying physics, maths. Что ты не изучаешь физику и математику. Amen. Аминь. I mean, that subject. Этот предмет. Let me not go there. Anyway. Короче, давайте я не туда. The fact is, you have been equipped for what is meant for you. Факт остается в том, что ты уполномочен и тебе дано всем, что тебе необходимо для совершения. God called you and He said, I ordained you. Бог призвал тебя и сказал, я тебя уполномочил. That means He has equipped you. То есть Он дал тебе все, что необходимо. Invested into you. Он вложил в тебе. That you should go. Чтобы ты пошел and bring forth fruit. И принести плоды. And that your fruit should remain. Чтобы твои плоды остались. And when you do that, и после этого, when you do that, когда ты это сделаешь, whatever you decree in my name, что бы ты ни провозглашал в мое имя, you can be sure you have my backing. Будьте уверены, что я за тобой стою. Whatever you ask for, о чем бы ты ни попросил, just consider it done. Относитесь к этому, как будто это точно сделано. But before then, но до этого, you must understand you've been called. Надо понять, что ты призван. You must understand you've been ordained. Надо понять, что тебя поставили. And you must step out and go. И тебе надо сделать шаг и идти. And bring forth fruit. И принести плоды. Then whatever you ask, be sure you have it. Проси о чем угодно и будь уверен, что у тебя это будет. This is why I always say, I've said it and I'll continue to say that I'm here to see somebody who faithfully served the Lord in this nation. И вот почему я говорю, что я еще не видел человека, который верно служил Богу в этой стране, while he was studying, когда он учился, who God has not set up even after they finished studying. С кем Бог не разбрался именно в положительном плане после того, как он закончил свою учебу. I mean, all of them are doing brilliantly well. Они все успевают и успешны в своих делах. Бог их поставил в великих местах. So your tomorrow should not be in any doubt. Так что ты не должен находиться в каком-то состоянии. Doing something for God, be sure your tomorrow is settled. Если ты служишь Богу, будь уверен, что твоя завтра утверждена. Nothing should confuse you and be so, what will I do? No, you've been sowing, you've been bringing fruits. Be sure that God will set you up. Ничего не должен тебя смущать. И думаешь, о, я служу, я так занят. Будь уверен, что относительно завтра все в порядке. God will definitely set you up. Потому что Бог обязательно возвысит тебя. The task, therefore, задача таким образом is to show forth His praise. Это возвещать Божью славу. To proclaim His excellency. Прославить Его превосходство. To proclaim the wonderful acts of God. Поднять Его великие дела. To set forth His wonderful deeds. Возвещать Его великие дела. I like the way the Message puts that 1 Peter. Мне нравится перевод послания, the message, когда речь идет о 1 Петре. 2:9-10. 2 глава с 9 по 10. It says, but you are the ones chosen by God. Там так написано, вы те, кого Бог избрал. Chosen for the high calling of priestly work. Призваны для высшего звания священского служения. Избраны стать святыми народами. God's instrument to do work and speak out for Him. Божий инструмент делать дела и говорить для Него. To tell others, дабы, чтобы возвещать и сказать другим, the night and day difference He made for you. Разница, которая подобна день и ночью, которую Он для вас делал. From nothing to something. От ничего в кем-то. From rejected to accepted. От отверженного человека к принятому человеку. Amen. Аминь. The task. Задача. Is to show forth His praise. Возвещать Его славу. So the next major question is. Следующий вопрос главный. Okay, so how do I engage myself? Чем мне заняться? In fulfilling this task. Для того, чтобы совершить свою finishing the task in my generation. Чтобы совершить задачу в моем поколении. After you start a journey, после того, как ты начинаешь путешествие, there are things that you must consider to reach
the end of that journey. Есть некоторые вещи, на которые надо обращать внимание, если мы хотим дойти до конца. As I've said, you will agree with me that the Christian race to heaven this time is not a sprint but a marathon. Как я уже вам сказал, что бег до неба для христианина это не короткий бег, это длинный бег. It's not a day's journey. Это не путешествие одного дня. How many of you have been running that race for a while now, for some years now? Кто-нибудь же вот это бег, в этом беге уже где-то несколько лет уже. How many of you are still running? Кто еще бегает? So it's not a day's journey. Это не путешествие одного дня. We are running this race. Мы бегаем. We're running this Мы race. бегаем. The race of life Это бег жизни. is equally a marathon. Это как маратон длинный. Hebrews 12:1. Евреи, 12 глава. We're talking about what do I need? How do I engage myself in finishing this task? Мы говорили, что мне нужен, каким образом я могу завершить Hebrews это. 12:1. Евреи 12:1. Wherefore, seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses, Мы имея вокруг себя такое облако свидетелей, let us lay aside every weight свергнем с себя and the всякое бремя sin which doth easily beset us, и запинающий нас грех, and let us run with what? и с терпением будем проходить The race that is set before us. предлежащее нам поприще. Now, the first thing you need, Первое, что нам нужен, you need to run this race with patience. надо с терпением. Amen. Аминь. I mean, you have to run this race with patience. Вот это бег терпения. Oh, I want to be a doctor. О, я хочу стать You врачом. have to be patient to go through first courses. Но надо быть терпеливым, чтобы пройти через все процессы. You have to be patient to read and go through all the classes. Чтобы читать и проходить все курсы. You have to be patient to give your God's exam. И надо быть терпеливым и сдать госэкзамен. And after you finish, you still have to be patient to work for a while before eventually, you know, the door begins coming in. Amen. И иногда даже после окончания еще надо немножко поработать до того, как бабло начинает появиться. Oh, I want to get married. Я хочу жениться. You have to run the race. Надо бегать. The race to marriage with patience. Бег к свадьбе с терпением. Amen. Аминь. Because if you run into it, Потому что если ты быстро до этого добегаешь, after the marriage, а после свадьбы you want to run out. ты хочешь убежать обратно. Amen. Аминь. Do you know that is often the case? Знаете, что это очень часто такое происходит? Those who are single are praying to run into it. Те, кто еще не женаты и не замужние, они быстро молятся о том, чтобы жениться. And some of those who are married are praying, oh God, А некоторые, те, кто уже женаты и замуж, они думают, о, Боже мой, how can I run out of this? как я могу убежать от этого? Amen. Аминь. And some, they found the law that helped them to run away. И некоторые нашли закон, который помогает им уйти. They call it divorce. Это называется развод. Now let me say this for the record. Ну, как, на всякий случай, давай я вам скажу. As believers, Как верующие, divorce should not be in your dictionary. развод не должен находиться в нашей словаре. Amen? Аминь. It should not be in your Это не dictionary. должно находиться в нашем словаре. Why? Because God has given us everything that it takes Потому что Бог нам keep дал and have все, что необходимо для того, a чтобы good married life. держать и сохранить хорошие жизни в браке. So you run the race with patience, Так number что one. этот бег с терпением, это номер один. Number two, Номер два. we said that the Christian life is a process, not an event. Мы сказали, что христианская жизнь это процесс, это не одно мероприятие. Philippians 3:13-14. Филиппийцам 3 глава 13-14. Brethren, I count not myself to have apprehended, Братья, я не почитаю себя достигшим, but this one thing I do, только forgetting those things which are behind, забивая заднее reaching forth unto those things which are before. и простираясь вперед. He says, I press towards the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Стремлюсь к цели, к почести высшего звания Божьего во Христе Иисусе, Forgetting those things which are behind. забывая заднее. You want to finish this task, Хотите совершить эту задачу? you must forget your yesterday accomplishments. Надо забывать о всем достижении Even as you вчерашнего. are running the race Даже когда patiently, мы бегаем с терпением,
you must forget that yes, you've already covered 50 miles. Надо забыть о том, что ты уже 50 миль уже There's прошел. 1,000 miles to cover. Надо еще смотреть, еще вперед, еще тысячи. Amen. Аминь. Forget about the past, Забывая все, забыть о том, что заднее. but press on. Но стремись вперед. Okay, fine, you finished second course. Ну ладно, закончил второй Is курс. that all? Это все? No, you still have to. There's the fourth course. There's third course. Есть еще There's третий fourth курс, course. есть четвертый курс. Thank God for second course. Слава Богу за второго курса. Remain focused. Но поставь свой фокус вперед. What do I need to run to finish this task? Что мне необходимо для того, чтобы совершить этот Matthew 24:13. Матфея 24:13. Matthew 24:13. Матфея 24:13. But he said, but he that shall endure unto the end, the same shall be saved. Претерпевший же до конца спасется. Amen. Аминь. Jesus says you need to endure. Иисус сказал, надо терпеть. Tell somebody endure. Скажи самому соседу, терпи. Now it's very interesting. Jesus said endure. Очень интересно, Иисус сказал, терпи. I mean that's pointing to the fact that there may be some discomfort. Это говорит о том, что возможно, что будут какие-то вот нюансы. There may be some difficulties along the way. Будут сложности на пути. There may be some confusions along the Будет way. смущение на пути. But Jesus says endure. Но Иисус сказал, терпи. Jesus says endure. Иисус сказал, терпи. And he that endures to the end И кто потерпит до конца, shall be saved. будет спасется. Meaning if you don't endure to the end, Это значит, если ты не терпишь до конца, you will not be saved. ты не спасешься. What else do I need? Что еще мне 2 необходимо? Timothy 2:4-5. 2 Тимофей, 2 глава, 4 стих. 2 Timothy 2:4 and verse 5. 2 Тимофей, 2 глава, с 4 по 4 и 5 стих. No man that worrieth entangleth himself with the affairs of this life, Никакой воин не связывает себя делами житейскими, that he may please him who hath chosen him to be a soldier. чтоб угодить военачальнику. And if a man also strive for mastery, Если же кто и подвязается, yet he is not crowned, не увенчается, except he strives lawfully. если незаконно будет подвязаться. Amen. Аминь. There is a rule that governs every race of life. Есть закон, который правит во всех бегах жизни. There is a rule that governs every race of life. Есть закон или правила, которые правят все бег жизни. And if we don't abide by those rules, И если мы не играем по этим правилам, there is no amount of fasting and prayer, никакой там апостол молитвы, no amount of tongues, kabashing declaration никакое количество молитв на языках и провозглашений, can exempt you from the consequences of not abiding by the rules. который освободит тебя от последствий игры вне правил игры. Of course, the tongues and fasting and prayer will comfort you and help you go through the consequences. Ну, конечно, языки и после молитвы поможет тебе пройти через последствия, But it will not exempt you, но это не освободит тебя. because there is a rule to every race in life. Есть правила для любого бега в жизни. It's one thing to begin, it's another thing to finish. Это одна вещь начинать, это другое завершить. I'm going to give you 7 possible reasons why many do not finish the race. И я вам дам 7 возможных причин, почему некоторых не совершают. I'm giving so that you can identify and know when you're falling. You know, if you're falling into, if you're already involved in one of these, you know, you have one of these reasons operating in your life. И я вам это говорю, чтобы вы посмотрели внимательно на своей жизни, если вдруг один из этих моментов присутствует в вашей жизни. Because we must finish the Потому race. что мы должны совершать We это. must finish the task Мы of должны this generation. закончить задачу этого поколения. Amen. Аминь. First reason Номер один причина, why some people почему некоторые will not finish the не race совершают. is because there's possibility to fall from grace. Потому что номер один, есть возможность упасть с благодати. Galatians 5:3-4. We won't go there, but it talks about the possibility of falling from grace. Галатам 5 глава 3-4 стих. Мы это не прочтем, но там речь идет о том, чтобы упасть с благодати. I mean, you know that when you run
a race, there's always the possibility of falling down. Но знаешь, что когда ты бегаешь, всегда есть возможность упасть. Amen. Аминь. So there's always that possibility some people will fall along this race. Всегда есть такая возможность, некоторые упадут на пути. Number 2. Номер 2. Others who start the race get disqualified along the way. Некоторые люди, которые начинают этот путь, становятся дисквалифицированы на пути. Amen. Аминь. Why? Почему? Because they are running the race not according to the rules. Потому что они бегают не по правилам. I mean, if you have you seen all these 100 meters guys, you know, when they run ahead of the beat the gun, they disqualify them twice. Вы когда-нибудь смотрел вот бег вот 100 метров, когда люди там 2 раза перед началом бегают, их дисквалифицируют So if сразу. you run the race wrongly, Поэтому если будешь бегать не по правилам, if you run the race not according to the rules, если будешь бегать не по правилам, you will be disqualified. ты будешь дисквалифицирован. Now, allow me to say here. Ну дайте мне это сказать сейчас. You know, there's a school of thoughts Есть школа мышления, that says that once saved, forever saved. которая говорит о том, что спасен один раз, навечно спасен. How many of you know that school of thoughts? Кто слышал об этой школе мышления? Которые, ну, есть люди, которые But with верят. my little understanding from the word, I choose to disagree. Но со своим маленьким пониманием Слова Божьего я просто не согласен с этим. Because the Bible tells us in John chapter 15, 1 and 2, Потому что в Библии написано в Иоанна 15 глава, 1 и 2 стих. he says that he said, I am the vine and my father is the husbandman. Он сказал, что я есть истинная лоза, а мой отец виноградник. He says, every branch in me that does not produce fruit. Он говорит, всякие ветви во мне, которые не приносят плоды. What will the husbandman do? Виноградник, что он сделает? What will he do? Что он What will сделает? you do? Что он сделает? He will cut them off. Отрежет сразу. But if you produce fruit, Но если вы приносите плоды, he will purify you. он очистит, So that you can produce more. чтобы ветка еще смогла принести плоды. So if you say that I'm saved and forever saved, И поэтому, если говорите, что я спасен, навечно спасен, and your life is not producing fruit, и твоя жизнь не приносит плоды, Jesus in his own word says God can cut you off. Иисус в своем слове сказал, что Бог может тебя отрежет. Amen. Отрезать. Аминь. So we need to run according to the rules. Поэтому нам надо бегать по правилам. I know this is mostly youths gathered here. Я знаю, что это большинство здесь молодежь. Probably some of you are aspiring to have a future partner or future wife. Некоторые из вас, я думаю, вы же стремитесь к тому, чтобы там будущая жена, будущий муж. Tell somebody run according to the rules. Скажи своему соседу, беги по правилам. Run according to the rules. Беги по правилам. Many of you are running on that race and you're falling. И некоторые из вас вы бегаете и упадете. Вы падаете. You tasted the apple before the time. Вы уже And now, вкусили яблоко преждевременно. after tasting the И apple, сейчас после того, как вкусил яблоко, now Adam is pointing the finger at you. теперь Адам уже тихает теперь пальцы. That you are the one at fault. Что это твоя вина. And you're crying, oh, Pastor. Ты же плачешь, You didn't run the race according to the ты не rules. бегал по You правилам. were not supposed to taste the apple Тебе before the time. не надо было вкушать яблоко. You understand what I was talking about? Я надеюсь, что вы поняли, о чем я говорю. Anybody understand what I'm? Do I have one witness? Кто-нибудь понял, вот о чем речь сейчас? That's okay. That's okay. Это достаточно. One person understands it. Один человек понял. Run the race according to the rules. Беги по правилам. Run the race according to the rules. Беги по правилам. Number 3. Номер 3. Distraction. Отвлекание внимания. We're talking about what makes 7 things that make people not to finish the race. Мы говорим о 7 возможных вещах, которые мешают нам совершать поприще. Luke 9:62. Евангелие Луки 9:62. And Jesus said unto him, Иисус сказал ему, no man, никто, having put his hand to the plow подвязал свои руки and looking back, и смотрит назад, огляняясь назад, is fit for the kingdom of God. достоин Царства Божия. Distraction. Отвлекание внимания. Distractions. Отвлекание внимания. We read of in Philemon. We read of Demas. Demas was one of the examples of those who it was a close
close workout with Apostle Paul. Мы читали в один из посланий к Тимофею о том, где был человек, его зовут Димас. Он был очень близкий человек к Павлу. That's in Philemon 24. Это Филимон 1. By the time we get to 2 Timothy 4:10, Когда уже речь идет о 2 Тимофея 4:10, Paul said, Demas has left me. Павел сказал, Демос меня оставил. He says the love of the world is Он сказал, taking him away. он полюбил мир настолько, что меня оставил. The love of the world has taken Любовь him к away. миру уже его взяла. There are so many things in this world that are seeking for our attention. Есть очень много вещей в этом мире, которые привлекают наше And if внимание. you give attention to them, you will not finish the И race. если мы отдадим свое внимание этим вещам, мы не совершим свое You will поприще. not finish the task. Мы не закончим или не совершим нашу задачу. Number 4. Номер 4. Reason why a person may not finish the task. Четвертая причина, почему человек, возможно, не совершит свою задачу. The person running the race may decide to stop. Человек, который бегает, может просто принять решение остановиться. Mercy. Amen. Аминь. He may just decide to stop. Может просто решить, остановиться. 2 Peter 2. Вторая Петра, 2 глава. 2:21-22. 20:21. 20 и 21 стих. 2 Peter 2:20-21. 2 Петра It 2. says, for if after they have escaped the pollution of the world through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, they are again entangled therein and overcome, the latter end is worse with them than the beginning. The next verse says, for it had been better for them not to have known the way of righteousness than after they have known it, to turn from the holy commandment delivered unto them. Аминь. Там написано, ибо если избегшие скорби мира через познание Господа и Спасителя нашего Иисуса Христа опять запутывается в них и побеждаются ими, то последнее бывает для таковых хуже первого. Amen. Amen. It's a case of the dogs returning to his vomits. И это как собака, которая вернулась назад от... It's a case of his dog returning to his vomits. И да. И You started the race well. You're running and all of a sudden the pressure and you decide to stop. это как свинья, которая валится в грязь своей. You decide to stop. Ты решил остановиться. I mean, if you stop, then there's no way you will finish. You can't finish. Если ты остановишься, ты не можешь совершить твое поприще. Number 5. Номер 5. Overconfidence. Сверхуверенность. Overconfidence Сверхуверенность, that eventually leads to carelessness. который приведет к беспорядочности. In Matthew 21, 31, 34, we're not going to read it, we'll just talk about it. В Матфея 21 глава, 31, 34. 31 стих. You remember the story of Peter? Помните о Петре? Peter was confident in his ability. Петр был сверхуверен в своих способностях. He was not humble enough to accept the words of Jesus. Он не был достаточно смирен, чтобы принять слова Иисуса. To me, I can never deny Он you. сказал, я никогда не отрекусь от тебя. Это же я. I am the rock. Это же я скала. Jesus. But thank God Jesus prayed for him. Но слава Богу за то, что Иисус молился за Jesus will него. pray for someone. Иисус помолится за тебя. Thank God Jesus had prayed for him. Слава Богу за то, что Иисус молился за него. He was overconfident. Он был сверхуверенный. Bible says, he that thinketh that he stands. Это Библия написано, что пусть никто не думает, что он стоит. Take it. Будь аккуратно. Just be careful. Будь аккуратно. Lest А то he fall. упадет. Many are falling because of overconfidence. Очень много падают из-за сверхуверенности. That sister is always hugging you, my brother, and you are feeling funny. Эта сестра всегда обнимает тебя, брат мой, а ты чувствуешь себя как-то неловко. Ты так... No, I'm spiritualist. Я говорю, ну я духовный, ничего страшного. She hugs you again and you're Она еще тебя обнимает и так... And
And you say, no, but this is normal. This is Ну, Russia. это же Европа, это Россия. Мы так себя ведем. Overconfident. Это сверхуверенность. Bible says you should flee every appearance of evil. Библия написано, что надо бегать от всякого зла. That's right. What I'm sharing with you, I had an experience myself when I first came in early late 90s. Вот то, что, о чем я сейчас говорю, в концах 90-х годах, когда я только что приехал, я сталкивался с такими Then I моментами. was in the choir and there were two major sisters that were just always wanting to be the first one to greet me. И я пел в хоре, всегда было две сестры, которые воевали между собой, чтобы стать первым, кто со мной поздоровится. Amen. Аминь. And that fateful day, this sister hugged me and I felt funny. И в этот определенный день эта сестра меня обняла, и я себя чувствовал очень необычно. Oh, God have mercy. Боже упаси. I knew there was fire on this И mountain. я понял, что есть огонь на этой горе. I said, Lord have mercy, help me. Lord. Господь, будь милостив ко мне. So I had designed a strategy. И я вырабатывал стратегию. So as soon as I see them coming, Сразу, когда я их увижу, before they stretch out, I stretch out my God bless you. Oh, when you God bless you. ой, как дела, да, And I walk off. увидимся, я побежал. And after a while, they got the message. И спустя некоторое время они поняли, He that thinketh is stand, пусть тот, кто думает, что он стоит, take heed, будь аккуратно, That's right. lest he fall. а то упадет. The sixth point, Шестой пункт. why he possibly not finish this, Почему возможно не совершить? is when you decide to rest too soon. Это когда ты примешь решение отдыхать слишком рано. I've been running this race. Я уже бегаю I долго. mean, I'm doing better than everybody. Я пока лучше всех. Why can't I just relax a little Ну bit? давай немножко отдохнешь. In 1 Kings 13, 1-24, we read, Первое царство 3 царство 13 глава. we read of the story of that young prophet. Мы читаем историю о юношем пророке. God sent him to the city Бог его послал в каком-то определенном месте and told him, и сказал: deliver your message, отдай послание, don't eat anything there, ни у кого не кушай, and go back to your country. и вернись к своей стране. He obeyed, Он послушал, delivered the message, отдал, he was on his way, и когда он на пути обратно, and now decided to rest. решил отдыхать. And one funny old prophet somewhere who was jealous that the Lord did not speak through him. И какой-то старый пророк где-то, который был в зависти от того, что Бог не проговорил через него, Caught up with him because he was resting. достиг и держали его из-за того, что он отдыхал. I said, no, the Lord said that you can come back with me and you can eat and you can... И он сказал, что нет, Бог мне сказал, что ты можешь ко мне идти, там можно кушать, можно Eventually he went back И потом он вернулся. and God now through that same old prophet И теперь Бог через этого старого пророка prophesied his doom. пророчествовал его Rest проблему и too конец. soon. Не отдыхай слишком рано. Amen. Аминь. Do not rest too soon. Не отдыхай слишком рано. Continue to strive. Беги. And the last point, number 7, Номер 7, последний пункт. running out of energy. Выйти из угорания, то есть окончание энергии. Running out of energy. Выйти из энергии, окончание нашей энергии. In Matthew 25, 1-13, Матфея 25, с 1 по 13. remember the story of the 5 and the 10 virgins? Помните история 10 девственниц? 5 foolish ones and 5 wise ones. 5 мудрых и 5 глупых. The 5 were foolish because they ran out of oil. 5 не был мудрый, они были глупые из-за того, что у них не хватало, масло закончилось. Amen. Аминь. The oil there represents the Holy Spirit. Масло там обозначает Дух Святой. Обозначает Духа Святого. We need the Holy Spirit Нам нужен Дух Святой to run and finish для this. того, чтобы совершить свою задачу. Oh, how we need the О, Holy как Spirit важно to нам Дух finish this Святой, race. чтобы завершить. We need the Holy Spirit. Нам нужен Дух Святой. Tell somebody we need the Holy Spirit. Скажи кому-нибудь, нам нужен Дух Святой. It says, but they that wait upon the Lord Надеющегося на Господа shall renew their strength. обновиться в силе, They shall mount up with wings as eagles. поднимутся крыльями, They как shall орлы. run and not be weary. Бегут и не устанут. They shall walk and not